Есть вещи, которые никогда не меняются, даже когда вокруг все становится быстрее, громче и проще. Четверговая соль – одна из них. А раньше это готовили в печи. Сегодня повторяем этот старинный рецепт в нашем замечательном атмосферном камине в ресторане Яуза Place. Нам понадобится крупная каменная соль, запеченный чеснок, ржаные хлопья, капуста измельченная. Соединяем все ингредиенты, перемешаем нашу массу. У нее просто нереальный аромат. Раньше в этот момент читали молитву или просто держали намерение о очищении и защите. Будем заворачивать в полотенце. Если вы не намочите полотенце, то полотенце сгорит раньше времени и у вас, возможно, не получится соль. Дадим ей отдохнуть минут 30. Ох, как здесь горячо и жарко. Сейчас спалю дом. Угли вылетают просто. Главное, чтобы полностью соль была закопана. О, ну горячая до сих пор. Вау, посмотри. На березовых дровах. Вау. Топ.